Ми якби на цьому тижні вечерні такі служіння призупинюємо і в п'ятницю вже зустрінемось на нічній молитві. В п'ятницю 10-й вечора вже буде зал відкритий, а в 11. з 23 до 6 ранку буде молитва. А далі ми ну, будемо сьогодні з пасторами маємо зустріч. Ми вчора молилися за те, сьогодні мати зустріч. І думати, як ми будемо рухатись далі. Надіюсь, ми будемо чути Бога і будемо діяти так, як дійсно хоче Господь. Амінь. Амінь. І, знаєте, сьогодні я не хочу проповідувати нічого казати, але для себе так думаю, якщо сьогодні якийсь, можливо, промішковий резюме треба підбити, так? от пройшов деякий період, треба завжди підводити. Резюме і то подивитись, що ми пройшли, що зробити, проаналізувати, щоб знати, що далі робити. Я вчора ввечері посидів і подумав от за ці дні, що я саме зауважив. Для себе я написав сім пунктів, що я зауважив за цей час і хочу з вами поділитися. Ви, думаю, буде добре, якщо ви навіть їх запишете, щоб теж мали. За чим подумати? Я кажу, один говорить, а інші мають що. Розважати. Амінь? А вдруг я щось наговорю, таке, я не знати що. Тому я хочу розважати, щоб досліджували, розважали а я. А то, що ти мало лише, що ти москалі наговорять. І так, знаєте, за цей час я так собі побачив. В яких речах ми десь плаваємо і маємо, може, трошки так різні погляди, думки, то, то чогось, може, не розуміємо до кінця, в чому все, але це непогано, це добре, тому що ми б цього ніколи не знали, поки б не зібралися разом і не почали щось робити. Правда, як знати? Якщо тільки в справі, тільки коли щось робиш, можна знати і ближче, ближче. И так вот, первый пункт, что я себе написал, за эти дни я зауважил, что мы, а вы почти дух той, что сходил в на москаль тоже, как и я, это тут на российский море. Так, первый пункт, что мы путаем понятие царь и президент до сих пор. А, мы путаем это, и потому что часто об этом говорим, говорим царь, когда мы читаем в слове, да, царя чтите, все, мы путаем, что мы давно уже не живем в монархии, потому что царь это монархическая система управления. Монархия это данность, да, когда люди рождаются в стране монархия, они воспринимают это как данность, и монархию действительно нельзя изменить, если начать что-то говорить на монарха, это значит, ты бунтуешь против Бога. У нас, слава Богу, давно-давно уже монархии нету. У нас демократия в демократической системе есть президент, а президент это избирательная должность. И никакой он не царь, и не надо путать одно с другим. Это человек, он не царь, не пан, он избранный на какой-то период. И когда мы путаем понятие президент и царь, то у нас может быть, что вот мы как мы так поступаем, нельзя же на царя ничего говорить. А мы на царя не говорим, нет уж царя, люди. А вы не садки, Второй пункт. Мы, ну, может не имеем какой-то решительности из-за того, что... Не осознаём своих прав, не знаем своих прав, что нам даёт права, да? Например, Конституция статья 5 говорить, что єдине джерело влади є хто? Народ. народ. І народ має, має повне право, ну, як там написано, на блазі. через вибори самоврядування. Не тільки, а має і, і, і прямо, без да, безпосередньо виконувати, да, да. управління да. державою. Дивіться, Якщо я б розумію, це, що джерело влади це ми народ, і народ збирається, і він хоче щось робити. У нього є думка, то як же ми бунтуємо проти влади? Розумієте, ми самі себе путаємо. Ми з одного боку, ми народ, ми влада. Цар да. народ, правильно, бо так можна сказати. Народ, да. С одной стороны мы говорим, мы народ, а как же мы против владывости? Мы путаемся в понятиях, люди. Мы е, ладно, и мы имеем полное право делать даже демонстрации и протесты, можем делать. И это никакой не бунт абсолютно. Это полноважение. Это это нормально. Никто не бунтует. Третье политика. Люди говорят, что церковь не должна заниматься политикой. Аминь, да и аминь. Но мы не занимаемся политикой, как я вижу. Потому что если бы мы занимались политикой, то примерно наши молитвы тут должны были такие, что мы за вступ в ЕС, или мы за таможенный союз, или мы за Яценюка, или мы за повернение до Конституции 2004 года. Да, да да это политика, полемика. Люди разбираются, говорят, а если бы мы это делаем, то там политика. Ну, насколько я понимаю, да, и тут не слышал, что мы занимаемся политикой. Да, я насколько понимаю, когда мы здесь собрались, и основная была причина того, когда побили э, студентов на Майдане, и люди вышли просто в знак протеста за то, что побили людей. Почему побили людей? Не выходили люди за союзы, за конституции, за оппозиции. Я, ну, я так не выходил. Может, я что-то спутаю? Ну, я нет. Повыше просто, что побили людей. Почему побили людей? Нарушили права людей. И мы, как церковь, сказали, что мы против, так нельзя поступать. Мы, как этот народ, мы против. Я не вижу никакой политики. Я вижу только одно наоборот, защиту прав. Yes. <coughs> Четвертый пункт. Еще я заметил, что есть разногласия в понимании самой роли церкви в обществе. Если мы с вами понимаем, что церковь это джерло, люди это джерело Влады, то что есть церковь в этом народе? Я себе так помыслил, что это совесть влады. Если люди это джерело влады, то церковь это совесть этого народа. Когда мы принимаем крещение, мы что обещаем? Добрую совесть. Тобто мы те люди, которые должны жить по совести. Если мы, есть церковь в этом обществе, наверное, хорошо так себя осознать, что мы есть совесть этого общества. Но есть. Постсоветский синдром, который где нас сильно обманули, и многие люди поверили в обман. Знаете, в чем я, ну, по крайней мере, я скажу, что это моя субъективная дума. Что когда нас, я считаю, что нас обманули тем, что сказали, что церковь отделена от державы. Как для меня это абсурд. Почему? Потому что что такое церковь? У нас же всех статуты есть. Что, что такое церковь? Это, это духовно, библейно. А вообще по статуту мы церковь, что? Люди, люди, организация, громада. То получается как? Что громада отделена от громады, что громада сама от себя отделена. Я понимаю, если бы мы, мы, нас отправили на Луну, тогда да, мы отделены. Мы на Луне, а не на Земле. Ну как можно громаду отделить от громады? Это обман. Большой обман, как на меня. И если в него поверить, то так и получается. Правильно, с громады забрали совесть. Совесть отделили. Вот оно и творится, кто нашел. Поэтому я думаю, что одно из того, что вот мы некоторые законы молились, чтобы отменяли. Я думаю, это тоже этот пунктик надо исправить. Потому что в государствах, например, в Германии, да, лютеранская церковь. Насколько я понимаю, что да. пастор па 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 это вообще считается как госслужащий. Ему зарплату платит государство. Нету такого, что церковь отделена. Понимаете, это не надо, потому что церковь это общество, люди, как церковь, люди отделены сами от себя, два Пятый пункт. Да. Пятый пункт. Да. Насчет лидера. Как на, на меня. <coughs> что начинает? Люди опять начинают просить себе царя, лидера. Люди привыкли, что должен быть кто? Лидер. Да, и у нас да, лидер, кто лидер? Вот лидер, где лидер? Царя нам дайте. Хавин Керуя, Хавин думает, Все. И люди опять ищут себе лидера царя, который, а его не надо искать. Если вот мы молимся, да, и мы ж люди верующие, мы понимаем, что когда Бог создавал свой народ, то как раз Бог ему кого не давал? Царя. А что не давал? Шуминца. Ну шуминца. Бог и Божий народ, правление, это как раз когда нету царя. Бог есть, когда есть люди, а, а, ну, как, как, сведомые люди, и им нужны судьи. Судьи нужны, чтобы рассуждать. Но царь не нужен. Понимаете, это мы выходцы из постсоветского, вернее, из советского, это значит, сейчас, постсоветская время. Мы привыкли, что да, нас учили, чтобы мы ходили строим то все, нами руководили, за нас подумали, все. И до сих пор есть люди такие, которые говорят. Скажи, что делать. Насколько я понимаю, если мы говорим о церкви, вот можно пример взять. В церкви Бог дал что? Дары. Дал что? Есть у Бога лидеры и аудитории. Как на меня нет. Есть церковь, все возрождены, но каждый сообразно своим даром в теле есть. Кто больше, кто меньше. Что главнее? Почка, чи печень, чи сердце, чи легкая, чи рука? Что главнее? У нас нету главнее и меньших. Если э, мы привыкли, что вертикаль власти стоит вот так, то я бы сказал, церкви, она стоит вот так. Потому что нету старших и меньших. Больших и меньше. Мы все возрожденные, мы все дети, но все мы согласно своим дарам движемся. Ну, Пресвитер означает старший. Пресвитер, руководитель. Великий епископ старший. Человек, да. который имеет ответственность. Давай. Имеет власть. Может разрешить и запретить. Как да. Тропей. А как пишет, что но. не господствовать не разрешает. Это другой вопрос. Но есть старший. Ну старший. Можно но так но сказать. Смотри, я прочитаю, как я написал. Что ну, на, у нас нету панов, но есть руководители. Разница руководителей панов. Ну, вот, вот это я имею в виду, Что не пануем мы, да. но руководим. А, ну а, разница. А так, о. Да? Так, наглядач, подстерегающий, хирургичий, но не панующий. Не, не панующий. Мы все. Ну, есть чем-то, кем-то, вернее, в этом, да? Есть, ну, естественно, нам надо руководство. Ну, не пануван. Панует только Бог. Шестое. В какой-то мере, ну, почему есть еще, я замечаю, у нас заниженная самооценка в народе. На чем я это вижу, вот даже на примере том, что мы все время смотрим, что за нас кто-то должен что-то решать. Старший брат. Я смотрю, давит на те же переговоры. И думаю, почему приезжают там с Европы люди, чи с Америки, и решают. Почему народ Украины не решает сам за себя? Почему за нас что-то решают? Я думаю, когда мы уже дойдем до того уровня, что сам народ Украины сам будет решать. Они будут за него те решать, чьи те. Мы ну, что, ну, мы маленькие такие? Что? что мы сами ну, не, возрастаем, мы сами не решаем вопрос. Надо ну, повышать тот. Это и последний. Много говорилось о едности церкви, там на ночных молитвах. Говорилось, что церковь это есть как светильник. И церковь есть столб утверждения истины, да? Она должна быть солью, для Земли светом, для мира. И мы каялись в грехах, каялись в том, что раньше, может, не так понимали, а эта ситуация нас как бы опять обострила это понимание. И вот седьмой пункт я о том, чтобы мы... Чем церковь, чем сама церковь встает дальше от Бога, тем народ в геометрической прогрессии еще дальше будет. Потому что если церковь сама уже начинает заниматься не надо, то естественно, что на с народа можно брать. И вот последний пункт это то, что мы действительно едность, мы декларируем едность. Но чтобы мы ее не декларировали, а действительно делали. Да. Потому что мы говорим едность, едность, едность», но она у нас все равно ситуативная какая-то. Такая я бы не сказал, что сильно мы так глубоко объединились. Все равно где-то есть эти вещи. И по-моему, седьмой пункт ⁇ это действительно настоящая едность, что нам нужна действительно настоящая едность, не напуская, не показная едность церкви и очищение церкви, освящение, чтобы действительно церковь занималась тем, что должна церковь заниматься. И тогда, если церковь будет светильник на месте стоять, гореть, светить, церковь будет на высоте, то и церковь как закваска в этом мире. И она и мир будет освячиваться. Если церкви занижена планка, церковь поделена, тот в лес идет, тот под дрова, то и в обществе начинается разлазиться. Вот такие вот думки за это время. И Поразмышляйте, я не говорю, что я не претендую на абсолютную истину. Поразмышляйте, подумайте, пусть будет полезным. И насчет пророчеств, я не знаю, мы или это позже будем говорить. Вчера говорили, что если люди, у кого есть такое, ну, за эти дни какое слово было от Бога, понимание. Да, 21 день, день мы отстояли, да, может было тот, кто был на этом том да, так, только не просто поговорить, ну вот я за что говорю, а действительно, если что-то есть такое полезное, важное.